назад был принят реформаторский закон, который мог бы мог поднять строительство, нерухомость и всю строительную галу того места, в котором она сейчас находится. Эти эксперты говорят, что протягом этого года она буксует. Первый вопрос, почему буксует строительная реформа? Самый короткий ответ – это местные советы полностью любят не его. Нет желания наводить порядок. Цей закон передбачає в першу чергу значне скорочення терміну від ідеї до початку забудови і значне зменшення всіх бюрократичних процедур. Але на жаль, на сьогоднішній немає точно швидкості на місцях по реалізації цього законопроекту. Саме такий стратегічний важливий вопрос, значить, после це зонінг, розробка зоні. Зонінг – та ограничения, всевозможные ограничения. Это плотность застройки, целевое назначение территории, условия, технические условия. И фактически, когда зонинг определяется, все согласования санстанции, с экологией, пожарники, все-все-все дают свое согласие. И эта информация становится открытой. Фактически уходим от контакта личного застройщика Каким-то мелким чиновникам, которые могут влиять на процессы и условий условия. Вот зонинг, если, если был бы разработан, на очень существенно снимает коррупционную составляющую. На сегодняшний день, по данным Минрегион Буду, близко 300 тысяч объектов, которые относятся к жилой заработке, введены в эксплуатацию. У людей живут але не вводят в эксплуатацию, таким чином мы имеем с вами неверные данные в статистике. У нас миллион двести тысяч строительных ортоблику, а сколько у них имеет нормальное укладное житло, мы все этого не знаем. К сожалению, наш закон э, не знают и сами застройщики, честно, и не знают и чиновники. Работают. никто не знает своих прав и никто не пользуется, а чиновники этим пользуются. Влада блокує практично всю, всю новизну цього законопроекту. На сьогоднішній день ми відчуваємо, що над тими темпами рухається сама будівельна що, На жаль, на місцях погано сприймають е ті положення кабінету міністрів і ті показники закону, які ми з вами прийняли. На вашу думку, чи достатньо нині Мінрегіон і уряд підготував нормативних? Актів у розвиток цього закону сьогодні просто так виділяти земельні ділянки спрощувати рішення без плану генеральної забудови. Це є помилка, і ми там чітко записали в цьому в законі, який прийнятий, що забороняється на протязі п'яти років після затвердження вносити зміни до генерального плану. Вопрос упрощення получення прав на землю. Этот законопроект мы вместе, Ильич, уже отработали, э, сделали. Мы э, уже его зарегистрировали в Верховном Совете буквально два месяца назад и ожидаем, что в ближайшее время подойдет первое чтение. Тезис на с 500, э, у нас сегодня процедура получения прав на землю 540 дней, мы сократили под те процедуры, которые мы заложили, до 130 дней. Мы приступили э, буквально неделю назад когда собрал рабочую группу, приступили к новому закону о регистрации прав на недвижимость. Что мы хотим сделать? Мы в первом законе, когда с Игорем начинали наш закон, мы хотели туда заложить регистрацию прав на землю и регистрацию прав на недвижимость, сделать в едином месте. У своей спочатку на И зазначили, что в бюджете Провадити статтю, яка б допомогла вирішити цю проблему. Уточніть, будь ласка, що має передбачити бюджет і на що спрямовані ці кошти? Розвиток території повинен проводитись за е, розлом фахівцями відповідної міста документації, тобто без генерального плану розвитку території там на певний період. З перспективою, тобто 5 років це повинно бути чітко визначено, де забудовується, а перспектива 25 років, де буде визначене визначено місця житлової забудови, де комплексний розстав цієї території, тобто об'єкти з соскульпобуту, повинні бути збудовані разом з житлом. Потім далі зменшення, зменшення вартості для забудовників це розвиток інженерно-транспортних мереж. Тобто законодавці, які ми приймаємо ще остаточно не прийнято, тому що йде боротьба з монополіями, Монополія повинна на місце масової забудови житлою подати необхідну кількість інженерних потужностей, щоб люди задоволення вкладали гроші просто в території. Ми спонукаємо, виділяємо з бюджету 250 млн повинні виплати. Це субвенція місцевим органам влади. отменили основное положение антикризисного закона для строителей. Сейчас будет волна в течение этих двух месяцев исков от лиц и начнется ряд банкротств строительных предприятий. Какие, какие сейчас можно провести меры, чтобы защитить? Закон 800 был принят 2012-2008 -го года. То есть 9, -й, 10, -й, 11, -й, 12 -й год мы защитили. Согласно разъяснению Конституционного суда. Значит, он действует на договора, которые заключены до принятия законодательства этого. То есть до 1.01.2013, те договора, которые заключены до момента опубликования закона, до 12.12.2008, они не подпадают под зону того, что с 13 марта принял Конституционный суд. При начале проектирования... На Земле мы сталкиваемся с техническими условиями, опять таки то, что вы говорили, сталкиваемся со второй монополией. Монополисты Киев, водоканалы, энергии, газа и так далее, которые трактуют развитие своих территорий э, примерно по своему десятилетнему плану развития и стараются соотнести эти все суммы на каждого застройщика. По поводу монополистов э, у нас ровно две недели назад была встреча с Азаровым, с его девушкой, мы один из вопросов подняли этот вопрос, что в стране это колоссальная проблема, когда монополисты э, фактически э, моно, ну, они определяют любые цены, любые условия, и ты в безвыходной ситуации. Сегодня тарифы на коммунальные услуги, услуги определяются местными советами, они как-то регулируются государством. И они, э, то есть, смысл как объекты частные, а ставки государственные. И они на самом деле не могут покрывать те расходы, фактически они убыточные. И таким образом, то что касается проведения сетей, в данной ситуации застройщик фактически всегда платит за свои деньги, плюс еще бесплатно им передает и капитализирует эту организацию. На самом деле выход в моем понимании, что все коммунальные вот такие монопольные организации они должны быть в государственных руках. Сегодня местными советами, условно, все службы индивидуально принимают решения, они таким образом влияют на процесс. Если будет зонинг, чтобы вы понимали роль архитекторов городов, роли всех чиновников резко снижается до минимума, потому что все правила прорисованы, все открыто, вся информация открыта в этом интернете есть, и роль этих руководителей резко снижается. А, Кирилл Сетлин, компания «Гарден Сити», а, генеральный план города Киева был согласован. Кто его утверждает и каким образом он утверждается, хотел бы У Вас уточніть ну, достаточно корінний підход міської адміністрації як е, заказчика даного документа. Генеральний план розвитку міста Києва був прийнятий 1976 дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це документ, який при зараз Київською міською, міською раду це стратегія розвитку міста Києва. Це не генеральний план. Це поки що протокол намірі. Генеральний план це основний ступінний документ. за любую территорию. На жаль, на сегодняшний день я не вижу активных кроков, чтобы этот документ разобрался в месте Много времени уделили городу Киеву, порядок разработки, компенсации девелоперами, затрат на развитие инфраструктуры. Нам хотелось бы уточнить, когда данный документ будет принят и механизм станет рабочим. Достаточно яркий и важний момент, це компанія Київенерго являється частним власником, регулює сьогодні обов'язки і права в частині девелоперів достатньо, ну, негарно. Що що за захист прав вас, ну, від монополістів? Я це єдине тільки що можу сказати, що дійсно складна сьогодні проблема монополісти Вимагають, щоб їм передавали напряму об'єкти е і споруди і мережі, які ви збудували, певна і відповідальна роль повинна бути е структура антимонопольного на комітету. От він перший повинен бути ініціатором того, щоб чітко всі знали правила гри. За сьогодні у нас Київ хаотично розвивається, ну це Проблема правление была было роздано кучу земель, кучу участков и согласовано, и было изменение в генплан, около тысячи изменений в генплан. То, что мы заложили в закон, мы заложили, что изменения в генплан и в зоне может делаться только раз в пять лет. И выше орган, то, что сказал Игорь Владимирович, что до Киева, Кабмин. И на сегодняшний день там каждый день меняется новый руководитель Киева, и он формирует, если вы знаете, он формирует новые правила игры. И вот сегодня не придумали то, что мы должны минуя городскую власть, хотя мы, в принципе, ж развиваем инженерные сети города, вот. должны передавать э, напрямую монополистам, при этом теряя налог на прибыль, налог, на добавленную стоимость, вот, и не снижается их аппетит. Что нужно сделать? сделать? Какие несколько кроков нужно сделать? Такие загальных и очень важных, чтобы все-таки реформа начала работать. Ну, первое, продолжить эти реформы. Я назвал, что сегодня у нас э, есть закон о регулярной градостроительной деятельности, и его э, надо контролировать, мониторить, адаптировать и плюс э, делать, чтобы он заработал э, по-настоящему, потому что он сегодня реально есть, но работает отчасти. И без зонинга э, наш весь закон, пока сила теряет большую силу, э, без внедрения э, Второе, мы... Э, доработать закон о, о выдаче земли, о упрощении процедур прав получения на землю. еще раз говорю, он зарегистрирован. Мы подавали совместно с Держком Земом. Мы как конфедерация его отрабатывали, плюс участвовали все министерства по разработке. Это было под жестким руководством Тихика. И сейчас э, мы рассматриваем о регистрации прав на имущество. На земля и недвижимость. Э, э, вопрос стоит нет э, того, что в будущем БТИ не будет. Мы хотим, чтобы перепланировки, э, э, как сегодня происходит, чтобы перепланировать э, помещение, надо кучу документов согласовать. Если они трогают, что несущие стены, это личное право каждого жителя, как он ее сделает, может, снесет, снег, несет. А сень, несущие стенки, безусловно, это уголовная ответственность. И я сам недавно хотел переоформить квартиру там, себе на супругу, и когда вопрос пригласил, чтобы переоформить, надо было кучу справок, экспертизирующих бытает. но столкнулся с такими проблемами, что это затянулось несколько месяцев. Хотя это должно быть уведомительным принципом но очень легко передаваться проблем проблемы и, и в итоге и, и требовали взятки и все остальное и конечно э, третья часть э, которую необходимо дальше доводить это еще раз говорил что э, строители и граждане не знают своих прав и э, чиновники э, закон тоже толком не знают поэтому мы сегодня начали э, так, э, просветительно просветительную э, э, просветительный ряд мероприятий, когда мы начинаем проводить ряд семинаров по Украине, в областях, где мы приглашаем сестры и местных чиновников, где мы рассказываем э, процедуры и весь закон. Вот. Второе, нам необходимо сделать телефон горячей линии, и на каждого, у каждого чиновника, который э, находится в той или иной разрешительной организации, чтобы был телефон этого доверия, чтобы можно было обратиться с любым злоупотреблением, чтобы можно было бы хоть как-то реагировать. И я бы ввел в каждом городе рейтинг городов по, по процедуре оформления. Да, на самом деле, такие рейтинги во всем мире существуют. Вот, К примеру, по рейтингу регистрации прав на недвижимость я скажу, что мы находимся на 184 месте по отношению других стран. Грузия на первом месте, кстати. Там можно недвижимость зарегистрировать за 20 минут. А у нас, я не знаю, сколько месяцев надо, чтобы землю оформить, сколько там имущества переоформить. И вот когда мы сделали такой рейтинг городов, тогда можно и мэра города уже оценивать и по этим рейтингам. И, конечно, мы хотели бы как федерация участвовать в анализе этой информации, чтобы как независимая организация давать там министерству строительство и другим организациям обратную связь, потому что, чтобы не было здесь, телефон доверия не должен замыкаться только на местном уровне. То есть мы должны контролировать, как мэр города тоже справляется. Поэтому вот такой общественный контроль, мы тоже считаем, что очень важно, чтобы он был, потому что без контроля ничего не будет.